После падения Верховного Чародея Визингамота, единственного, кого хоть сколько-нибудь всегда боялся Волан-де-Морт, тот окончательно распоясался и начал беспределить уже по полной программе. Кино начинается знакомством с новым министром. Наконец-то. Он говорит, что дела совсем плохи. Мы в дерьме. Мы в полном дерьме. Мы в дерьме. Но они будут бороться до конца. А тем временем в поместье Гламура, которого вытащили из каталажки, прежде чем его успели оприходовать, Дементоры Азкабана. собралось все АПГ Змеелика и начало бодрое обсуждение захвата Министерства магии и как сделать 17-й день рождения Гарри Поттера последним. Семейка Гламура, кстати, как-то не очень рада тому, что у них прописался поехавший бледный психопат со своей змеей. Уверен, что никто не был бы рад, ну, кроме Белатрисы. И уже тут мы получаем косяк нашего дубляжа. Воланд, приветствуя Снейпа, говорит, что его место пока свободно. Ваше место пока свободно. Пока. Но это полный бред, ибо по лору Северус сейчас ближайший союзник. Оригинал звучит так, что они как раз оставили место для Снейпа. We've saved you a seat. Агент сообщил, что избранного еще до дня рождения перенаправят в дом кого-то из Ордена, и это место будет оснащено всеми возможными чарами от Министерства. Пока без подробностей, но эта информация пришла Снейпу прямиком от члена Ордена Феникса. Кино демонстрирует нам главу по контролю магического правопорядка Пия Толстоватого. В книге на совещании его не было, а Яксли сообщил, что наложил на Пия заклятие Империус. Но это здорово, что нам его представляют. Бригада приходит к выводу, что захватить министерство в ближайшую неделю не получится, поэтому на Поттера нужно нападать, когда его будут перемещать в убежище. От пленного Оливандера Змеелик прознал, что у него с избранным в палочках перья одного Феникса, что мешает сражаться друг против друга, и лучшим решением будет другая палочка. Посему Том решает отжать ценный лут у Люциуса и сразу пробует на преподавательница магловедения из нашей любимой школы. Жалкое подобие школы. Далее нас встречает трогательная сцена отъезда Дурслей. Петунья вспоминает о сестре, а Дадли говорит Гарри, что не считает его пустым местом. Но фильм упускает забавную подготовку к отъезду. Дядя 4 раза передумывал, уезжать им из дома или нет. Какой же он тупой. Но Гарри таки убедил Дурслей, что если они не уедут, пожиратели наверняка будут их пытать. Также он прочел интервью от Скитер и от друга Дамблдора Элфиаса Дожа. Секретов у лучшего директора была целая прорва. Отец Альбуса ликвидировал 3 маглов, которые поиздевались над его дочкой. Мать Дамблдора, Кендра, перетащила семью в Годрикову впадину. Там же и прожил свой первый год Гарри. Кроме того, раскрыли и тайну о связи Альбуса с Геллертом Гриндевальдом, который хотел захватить власть над маглами в свои руки. Избранный понял, что знать не знал Мудроглаза. От этого на сердце начали скрести кошки. К слову, кино наконец демонстрирует и осколок зеркала. Смысл тут вот в чем. Одну половину Сириус в 5-й книге подарил Крестнику, вторую оставил себе, чтобы они могли пообщаться. Перед битвой в Министерстве Поттер совсем забыл об этом, и когда распаковал его уже после смерти бродяги, от злости разбил его. Осколок все-таки он оставил себе. Вторую часть зеркала Наземникус продал в 6-й книге бармену из Кабаньей головы. Экранизации этот лут ни разу не удостоился, но в этой части без зеркала уже было не обойтись, поэтому Гарри смотрится в него и видит знакомый голубой глаз. В это же время к нему приходит Орден Феникса. Идем, если хочешь жить! И, наконец-то, нам демонстрируют персонажа Наземникуса. Пока без подробностей, но именно он предложил план перемещения Гарри в нору с 7 Поттерами. Объясню также и то, что скрывает фильм. Трансгрессировать в другую страну, а потом в нору нельзя по одной простой причине. Министерство отслеживает трансгрессию подростков. И пока Гарри под надзором, это бесполезно. Именно в Министерстве сейчас полным-полно агентов Волан-де-Морта, что означает высокий риск шпионажа и утечки информации, а Ластер не мог это
этого допустить. Та самая картина и с летучим порохом. Перемещение избранного сразу отследят. По лору все даже еще сложнее из-за диверсий Пия для якобы защиты Гарри, а на деле, чтобы задержать его в доме Дурслей. Поэтому лететь приходится на фестралах и метлах, то есть на том, что не отслеживается министерством, ибо не требует чар. Еще одно. Самого Гарри нельзя превращать в кого-то другого, потому что пожиратели не будут жалеть защитников, а Гарри все-таки нужен живым Волан-де-Морту. На этом с развеиванием киногрехов закончили, возвращаемся к фильму. По плану Ордена сначала нужно запутать противника и создать Гарри копии. Так как техникой теневого клонирования избранный не владеет, то клонов приходится делать из вполне себе реальных людей. Для этого 6 добровольцам приходится пить особый настой, Оборотное зелье. которое на вкус... Ну, как моча гоблина. Не знаю, откуда Грюм знает, какое оно на вкус, но то, что он всегда параноид и пьет только из своей фляжки, наталкивает на раздумие, что в юности его пранканули. Да что ты, черт побери, такое несешь? И вот 7 Поттеров с телохранителями готовы лететь в нору. Настоящий Гарри должен полететь с Хагридом на мотоцикле Сириуса. Красиво и символично, ведь именно Громила привез Гарри сюда 16 лет назад на этом же мотоцикле. Красиво, но скучно. Но по лору есть логическое обоснование. Мститель высказал, что агент наверняка рассказал все об избранном пожирателям, включая и его единственный выдающийся навык полета. Посему Грюм предположил, что в большей опасности будут те, кто полетит на метлах, ибо сам Аластер так бы и поступил. Увы, на отряд нападают почти сразу после старта. По версии фильма, парня выдает Букля, которая пыталась его защитить, но в книге сова словила шальное заклятие и упала бездыханной в самой клетке, и после выпала из мотоцикла во время переворота. Метла Гарри, подарок Сириуса, также выпала во время маневров, а сам Поттер пожалел Стэна Шанпайка, который таки примкнул к пожирателям, вследствие чего Гарри выдала коронное заклинание Экспеллиармус. Возвращаясь к фильму, Хагрид подрубает установленное мистером Уизли нитро на мотоцикле, и тут-то и прилетает Змеелик. Шрам у избранного обожгло как никогда, но он смог вступить в равный бой. Чужая палочка не помогла Воланду. Гарри направил свою палочку, и потоки снова пересеклись. Дуэт таки добрался до безопасной области, а Змеелика остановили защитные заклинания Ордена и Министерства, через которые он так и не смог пройти. Фильм не экранизирует родителей Тонкс, к которым сперва по лору и прибыли Гарри с Хагридом. Мама Тонкс — это третья сестра Блэк, Андромеда, которая была как 2 капли похожа на Белатрису. Избранный, увидев Андромеду, так и подумал и потянулся в карман за палочкой. Андромеда поняла, в чем дело, и это было очень грубое оскорбление для нее, ибо, в отличие от своих фанатичных сестер, у нее нет расовых предрассудков, и вышла она за маглорожденного волшебника. По фильму парни не пострадали, но в книге травмы были как после серьезного ДТП. Отец Нимфодоры подлатал Гарри и Хагрида, и только после этого их переправили в нору через портал. Тут фильм и книга снова пересеклись. Лунатик смекнул, что их кто-то предал, и поставил избранного под палочку. Тот ответил на вопрос, что в кабинете во время первого душевного разговора сидел Гринделоу. В книге эта сцена еще более напряженная. Люпин сказал, что время обезоруживать давно прошло, намекая, что неплохо было бы сбросить и Стэна Шанпайка, и пару пожирателей сметел, чтобы они разбились. Избранный ответил, что не станет ликвидировать людей только потому, что они стали на его пути, и что этим пусть занимается Волан-де-Морт. Увы, без потерь таки не обошлось. Грозный глаз пал участью храбрых, тело так и не обнаружили. Это стало для всех самой большой потерей после Дамблдора. Да тут еще и один из близнецов потерял ухо. После любимого заклятия Снейпа сектум
Quantum Sempra восстановить часть тела уже невозможно. Черная магия. Также по лору они все выпили за Грозного Глаза, и Гарри сказал, что доверяет всем им и не верит, что среди них предатель. Лунатик ответил, что отец Гарри сказал бы то же самое, но вот куда его это привело. И так как Гарри потерял свою любимую зверушку, он проникается духом Джона Уика и идет в Соло мстить. Рыжика такой расклад не устраивает, и он просит друга остыть и хотя бы подождать совершеннолетия. Далее из лора выкинули важные детали. Гермиона изменила родителям память и отправила в Австралию. А Рон замаскировал чердачного упыря под себя, мол, сам он болен волшебным лишаем. Это была неплохая маскировка, которая могла объяснить посторонним, почему Рон не в школе. Об этом упыре, который живет на чердаке, он украдкой упоминал только однажды во второй книге. Боже мой, да всем насрать! Фурия постоянно отговаривала трио от идеи бросить школу и во время подготовки к свадьбе максимально разделяла троицу. Однако друзья нашли способ встретиться, и Гермиона рассказала, что взяла из кабинета Дамблдора книги о темной магии и вычитала, как создать крестраж и что яд Василиска – одно из средств, которое его может уничтожить. Их нужно уничтожать так, чтобы уже нельзя было восстановить, и обыкновенные заклинания слабоваты будут. Гарри вспомнил, что дневник словно кровоточил, и после его зацепило, что он не уточнил у Дамблдора, как тот уничтожил перстень Марволу. Фильм с книгой снова встречаются. В нору пожаловал министр магии, чтобы отдать друзьям завещание Мудроглаза. В ленте эта сцена достаточно дружелюбна, но по лору министр злоупотребил полномочиями и изъял на месяц весь лут. Скримджера насторожило, что Дамблдор, едва знавший Рона, что-то оставил ему как индивидуальному наследнику. Большая часть имущества директора перешла Хогвартсу. Рон Билиус Уизли, как его величал министр, получил делюминатор. Гермиона Джин Грейнджер получила сборник волшебных сказок, а Гарри Джеймс Поттер первый пойманный им снитч. Что за хлам? Министр в книге буквально допрашивал ребят и сообразил, что книга — это шифр. И хотя по лору министр тот еще Старый вонючий козел. Никакого почтения. котелок, в отличие от простофили Фаджа, у него варит хорошо. Но министерство за месяц не смогло ни расколоть снитч, ни понять, о чем речь в книге, поэтому лут пришлось отдать. Сам снитч Гарри не хотел брать, ибо они обладают телесной памятью, чтобы не было споров, кто первый его поймал. Министр был раздосадован тем, что из снитча ничего не выпало, когда избранный его таки взял. Также директор оставил Поттеру и меч Гриффиндора, но этот лут не был приватизирован, поэтому он останется в школе. В принципе, логично. В фильме Руфус сообщает, что меч пропал, и предупреждает их, что как бы там ни было, в Соло они не вывезут. В книге же ситуация накалилась до предела. Гарри на вопрос министра, зачем Дамблдор оставил ему меч Гриффиндора, уж не для того ли, чтобы победить наследника Слизерина, предложил мракоборцам взять этот клинок и пырнуть Волан-де-Морта. Вдруг сгодится! После Остапа и вовсе понесло. Избранный начал катить бочку на министерство по полной программе. Он предъявил и за гибель Грозного Глаза, и за покушение на его жизнь, и за замалчивание нового побега из Азкабана. Министр своей палочкой прожег Гарри футболку, из-за чего чуть не состоялся мордобой. Добро пожаловать в бойцовский клуб. Но избранный проявил качество лидера и остановил Рыжика от импульсивного поступка. Ночью друзья втайне встретились, и Гарри поцеловал снитч, на котором появилась надпись почерком Дамблдора. «Я открываюсь под конец», что в фильме произошло значительно позже. И вот к таким интерпретациям претензий нет, ибо книга не равно сценарий фильма. А вот к откровенной отсебятине вопросики появляются. Далее состоялась свадьба Билла и Флёр, и на монтаже вырезали Виктора Крама, хотя актер снялся в своих сценах. Виктор из лора сообщил Гарри, что у себя дома вызвал бы на дуэль папу Полумны за то, что тот носит знак некого Геллерда Гриндевальда. Также он своей палочкой напомнил избранному о мастере Григоровиче, о котором тепло отзывался в 4 книге Оливандер. К слову, на свадьбе избранный был под оборотным зельем. Мало кому об этом известно, но другу
Дамблдора Дожу Гарри раскрылся, ибо знал его еще со времен пятой книги. Они поболтали о скандальной книге Риты Скитер, которая вытащила все скелеты со шкафа Мудроглаза. К ним присоединилась и тетушка Фурии Мюриэль. Далее происходит непредвиденное. Кингсли отправил своего Патронуса, Пантеру, через которую сообщил, что министерство пало, а Скримджера ликвидировали. Начинается замес и... Невыносимая всезнайка. переместила их троих в Лондон. Также она заблаговременно собрала походную сумку размером с клатч, куда влезли все нужные для похода вещи, включая чемоданы парней. В разговоре трио произносит имя Волан-де-Морта, и хотя фильм толком этого не объяснил, вот почему появилось погоняло «Тот, кого нельзя называть» или «Вы знаете кто». На это имя снова наложен запрет, и любой смельчак, который его произносит, выдает себя с потрохами пожирателям. Так случилось и тут. Двое пожирателей забралось в кафе, чтобы обезглавить трио. Элита отряда Дамблдора разносит этих двоих пассажиров и сваливает в дом Сириуса. В ленте вырезано, что Гарри видит сон, в котором Волан заставляет Драка пытать пожирателя, ибо тот упустил Поттера. После избранный обшарил комнату крестного и обнаружил письмо своей матери и фотографию, на которой Джеймс бегает за годовалым Гарри, который, в свою очередь, летает на игрушечной метле, подаренной крестным. Далее друзья обнаружили, кто такой Р.А.Б. Регулус Арктурус Блэк, младший брат Сириуса. Кто это? Он так похож на тебя. Он мой младший брат. Друзья допрашивают попавшегося под руку Кикимера. Он говорит, что подлинный медальон был в доме, но его забрал вместе с остальными ценностями наземникус. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ах ты фраер. Фильм полностью вырезает подноготную Регулуса Блэка. Выяснилось, что он вступил в пожиратели уже в 16 лет и предоставил Змеелику Кикимера, чтобы тот проверил на себе систему защиты Крестража в пещере. Кикимер выпил зелье и потянулся за водой в озеро. Его начали утаскивать инферналы, но эльфа спас призыв Регулуса. Хотя из пещеры нельзя трансгрессировать, эльфийская клятва сильнее любой магии, поэтому Кикимер смог прийти на зов своего господина. После братец Сириуса разочаровался в Змеелике, и тогда уже он со своим эльфом отправился в пещеру, где тоже почувствовал на себе тяжесть изумрудного зелья. Регулус приказал уничтожить медальон, а сам был схвачен инферналами. Но как бы Кикимер не старался, он не смог даже поцарапать Крестраж. Тогда трио сообщило эльфу, что интересы у них совпали, и как бы враг моего врага — это мой друг. Гарри из книги даже отдал домовику поддельный медальон Регулуса, отчего эльф проникся симпатией к своему новому господину. Лента также вырезала и появление на площади Грима Лунатика. Он сообщил, что большая часть гостей благодаря Кингсли успела свалить сразу, но на этом хорошие новости исчерпались. Оказалось, что после переворота Гарри объявили в розыск из-за сфабрикованного дела о ликвидации Дамблдора. За его голову назначена награда в 10 тысяч галеонов, при том, что даже за Сириуса предлагали 1000. Стоящее предложение, да как его получить? Также Римус рассказал, что пожиратели допрашивали Скримджера Круциатуса много часов, но он так и не выдал избранного. То есть, хотя они друг друга терпеть не могли, последнее деяние Руфуса было направлено на защиту Гарри. А новым министром стал тот самый Пий, но, безусловно, за ним стоит Волан-де-Морт. И в этот раз Темный Лорд поступил мудро. Переворот прошел гладко, он не выступил в открытую, что плодит слухи и не подталкивает к сопротивлению. А еще новая диктатура объявила охоту на рожденных в семьях маглов-волшебников. Сразу видно, что это министерство серого кардинала Волан-де-Морта. Фашист. Кроме того, выяснилось, что Тонкс ждет ребенка от Римуса, но он испугался и решил сбежать под соусом защиты сына лучшего друга. Избранный сказал, что его отец точно захотел бы, чтобы Люпин остался собственным сыном и что Лунатик трус. Между ними произошла легкая стычка, и профессор ушел. Фильм и книга снова встретились. Эльфы изловили наземникуса и в этот раз впервые расширили роль Добби. Видно, компенсация за
предыдущие 3 фильма. Флетчер сообщил, что медальон пришлось отдать одной чиновнице из министерства с отвратительным бантом. И у Гарри сразу заныл шрам со словами «Я не должен лгать». Утром друзья оглушили 3 сотрудников и под оборотным зельем завалились в министерство в поисках подлинного крестража. Отвечаю насчет унитазов. Да, это канон. Однако, когда становишься в воду, то ноги не мокнут. И да, вылазишь назад тоже из унитаза. Но фильм упускает не только эти незначительные детали. По лору друзья готовились к этому целый месяц. Каждый день по очереди шестерили возле министерства под мантией-невидимкой. А сложное в изготовлении снадобье Оборотное зелье. Гермиона стащила у Мстителя. Вне зависимости от источника повествования, трио героев разделилось. Гарри отправился исследовать кабинет Амбридж, из двери которого торчал волшебный глаз Грюма. Долорес с помощью него начала следить за сотрудниками. Там избранный обнаруживает ряд досье с открытыми противниками нового режима, но не найдя крестраж, Гарри спускается в подземелье и обнаруживает медальон, после чего нападает на Долорес. По лору он атаковал скрытно, из-под мантии, но тут вот так вот в открытую, будто он бессмертен. Убегая от Яксли, Гермионе пришлось сменить пункт назначения, и у Рона травмировалось плечо. На площадь Грима им теперь путь заказан. Яксли увидел это место, и заклинание доверия пало. Посему приходится жить в палатке с турнира. Именно тут по лору Рон просит не называть по имени Волан-де-Морта, мол, это имя приносит несчастье. То есть он что-то чувствует, не знает наверняка, но чувствует. Вот что отличает Рыжика из книги от фильма. Он не комедийный персонаж, каким стал в кино, а как раз таки очень серьезный и выросший в семье чистокровных чародеев волшебник. На аргументы Гарри, что Дамблдор называл темного лорда по имени, Рон ответил, что директор, если кто-то не заметил, уже плохо закончил. Друзья пробуют уничтожить медальон, но ничего не получается, поэтому решают носить по очереди, но тот очень плохо действует на них. Рыжик бросает предъяву, что странно, что директор не рассказал, как уничтожить крестраж. Тут же происходит новое видение. Том находит Григоровича, производителя палочек, который сливает, что нечто ценное похитил давным-давно какой-то юнец. Далее фильм вырезал огромный интересный кусок из лора. Во-первых, Гарри забрал глаз Грюма из двери Амбридж. Так как тело не нашли, они закопали глаз в лесу, что стало символическим похороном великого мракоборца. Во-вторых, трио услышало голоса в лесу и с помощью удлинителя ушей подслушали разговор Теда Тонкса, Симуса и 2 гоблинов, которые прячутся от нового режима, каждый по своей причине. Тут-то и стало известно, что меч в кабинете агента – подделка. Гермиона ранее стащила из дома Гарри портрет прадеда Сириуса, бывшего директора школы Финиаса Найджелуса Блэка, чтобы он, чего гляди, не рассказал интересную информацию Снейпу. Но получилось наоборот. Они вызвали его на 2-й портрет, и после припираний он сообщил, что меч Гриффиндора – артефакт гоблинской работы, который не нужно полировать, и он вбирает в себя только то, что его закаляет, и именно им Дамблдор расколол кольцо. Далее Финиас Исключительно по доброте душевной. рассказал, что элита ОД пыталась стащить меч, за что новый директор отправил их отбывать наказание с Хагридом. Финиас пошутил, что наказание довольно лояльное, ибо семье Уизли вовсе не нужно, чтобы искалечили еще одного их ребенка. Тут-то Рон из книги и взбесился, ибо только его семья под угрозой, а у Гарри нет плана. Еще момент. Избранный голодал у Дурсли, и проблемы со скудным питанием его никак не зацепили, а вот Рон всегда был сыт, что дома, что в школе, и на него это повлияло. В общем, Рыжик не привык. Есть то, от чего стошнит и свинью. В фильме этот момент не дожали, зато Рыжик сильно ранил друга ментально, сказав, что у того никогда не было семьи, что Рон не сказал бы никогда, неважно, под крестражем или нет. Но в любом случае Рыжик сваливает после того, как проносил весь день крестраж. И тут в ленту зачем-то вставили неправдоподобную линию о романтике между избранным и всезнайкой. Ни в одной из 7 книг на это не было и намека, а они как брат и сестра
пора и точка на этом. Да более того, в последней книге шептались за спиной как раз таки Рон и Гермиона. О ревности Рона к Гарри не было и речи. А тут избранный и всезнайка танцуют. Задумайтесь только, Гарри скучает за Джинни и смотрит на карту мародеров в надежде, что она почувствует, что он думает о ней. Гермиона же скучает за Роном, по лору 3 недели плачет. Хватит болтать, Римус! И правда, хватит причитать. По фильму избранный и... Невыносимая всезнайка. решают навестить Годрикову впадину, где жил Гарри с родителями, в надежде залутать еще один крестраж. Мол, там, где Темный Лорд потерпел самое сокрушительное поражение, идеальное место, чтобы спрятать часть своей души. Это безумие! По этой вылазке есть 2 отличия от лора. Во-первых, в книге они превратились в маглов. Во-вторых, были под мантией. Но тут мантию уже никто не использует. Пусть Рэдклифф отрабатывает гонорар. Что же, коммерция так коммерция. Повидав на кладбище родителей, Дуэт натолкнулся на Батильду, историка магии, которая знала Дамблдора. Ожидая, что меч у нее, прогульщики пошли к ней в дом. Но вот сюрприз. Бабуля превратилась в змею и напала на Гарри. Дело в том, что... Гении мыслят параллельно. И Том сообразил, что парень может сглупить и наведаться к родителям. Во время битвы в книге туда же намылил лыжи и Темный Лорд, но Гермиона включила режим свалитер, и они трансгрессировали. Еще в фильме вырезается важный момент из книги, в котором избранный видит полное воспоминание Змеелика, что именно произошло в ту хэллоуинскую ночь, шаг за шагом. После пробуждения у Гарри был озноб, а когда он оклемался, то настолько выбесился на Дамблдора, что был готов выбросить снитч, по его мнению, бесполезный, как и все, что оставил им директор. Гермиона стащила у Батильды книгу «Скитер», и Гарри прочел целую главу о дружбе Дамблдора с Гриндевальдом. Во время трансгрессии Гермиона случайно сломала палочку Гарри, и в отличие от фильма, Поттер очень сильно переживал, что потерял связь 2 палочек с перьями Феникса. Зато в фильме снова появляется странная реплика. Гермиона предлагает бросить все и остаться тут до старости. Ночью Гарри дежурит у палатки, и к нему приходит Патронус в виде Лани. Избранный топает за ней и находит замерзшее озеро с мечом Гриффиндора. Небольшой спойлер, это план Дамблдора, чтобы Поттер искупался в проруби и получил пневмонию вместе с обморожениями. А нужно это, чтобы меч Гриффиндора достался только храброму. Ну так поставил бы уже для охраны Гриндилоу, Василиска, Дементоров много. И из 4-го фильма драконов. Русалку, пожалуй, еще бы подкинул. И инферналов бы 100 накинул. Но даже так Гарри прыгает в воду, а медальон чует опасность и начинает душить избранного, которого в последний момент спасает Рыжик, с которым они сразу мирятся. Гарри после встречи с Нагайной сообразил, что нужно сделать, чтобы открыть медальон. Попросить открыться на змеином языке. И сцена с уничтожением крестража одна из лучших примеров адаптации. Тут почти полностью передана последовательность из книги, но при этом с дополнительной завораживающей атмосферой киношности. После уничтожения крестража в лоре Гарри сказал Рону, что Гермиона плакала неделю после его ухода, и у них ничего не было. Что еще раз намекает на глупость идеи романтики между Гарри и Гермионой. Всезнайка принимает такое возвращение довольно холодно, но таки спускает на тормоза, когда Рыжик рассказывает теплую историю, что нашел Гарри благодаря делюминатору Дамблдора. Из него вылетел шарик света и направил Рона к его друзьям. Рыжик, к слову, подгоняет Гарри палочку из терновника, отобранную у егеря, охотника за головами. По лору он также рассказывает, что имя Волан-де-Морт теперь табу, и по нему отслеживают членов Ордена и другую оппозицию. Вот как их выследили в кафе после побега из норы. А на площади Грима пожиратели не могли найти трио как раз таки из-за заклинания доверия. То есть они приходили на точку, но не могли увидеть вход. В фильме эту сцену даже интерпретировали ранее по сюжету, но зачем-то снова решили вырезать. Тут команда вообще специалисты вырезать стоящие и важные элементы и добавлять от себятину. Также Рон сообщает, что в бегах оказался еще и Кингсли, но версия, что он прислал меч, отпала, ибо его Патронус отличается от Лани. Возвращаясь к фильму, Гермиона сопоставила знак Папы Луны и написанный
описанного в письмах Дамблдора к Гриндевальду. Поэтому трио отправляется к соседям Уизли, чтобы узнать, что же это за символ. Но Ксенофилиус, который обещал за Гарри и в огонь и в воду на свадьбе, как-то не был шибко рад такому визиту. Лавгуд поведал, что это символ даров смерти, и что одна из детских сказок как раз-таки рассказывает о них. Фишка в том, что трое братьев путешествовали и наколдовали мост, где река была с мощным течением. Смерть выбесилась, что парни ее провели, и признала их могущество, предложив каждому по подарку. Храбрец, старший брат, попросил самую мощную палочку, чтобы никто не мог его победить, даже Златопуст Локонс. Он победил своего врага, вот только Простофиля не держал язык за зубами и начал понтоваться, какую палочку он получил. Поэтому той же ночью его отправили к праотцам. Средний брат, Гордец, попросил что-то, что позволит возвращать к жизни, и та отдала ему воскрешающий камень. Он воскресил свою невесту, но она была холодная и немного неживая. Не сумев справиться с этим, он решил склеить ласты. Младший и самый скромный брат был самым мудрым и не доверял смерти, попросив такую вещь, благодаря которой она не сможет его найти. По итогу третий брат прожил долгую жизнь, отдал мантию своему наследнику и встретил Костлявую как старого друга. Лавгуд и говорит, что вот эти три дара, которые вместе могут позволить победить старуху с косой. Из книги становится известно, что первыми владельцами даров были братья Певерлы, семья Мраксов, то есть семья Волан-де-Морта, были как раз таки наследниками Певерлов. Друзья пораскинули мозгами, что мантия Гарри старая, но делает своего владельца полностью невидимым и не теряет своих свойств. Рон сказал, что ни до, ни после таких мантий не видел, а мантия Гарри была легкая и принадлежала еще его отцу. Гарри сообразил, что он потомок одного из этих Певерлов. Тут у него и появилось подозрение, что второй дар, воскрешающий камень, как раз таки и запрятан в Снитче. Параллельно Волан-де-Морт искал бузинную палочку. Избранный сообразил, что он ищет эту палочку по наводке Оливандера, которого регулярно допрашивает Круциатусом в подвале Малфоев. Возвращаясь к фильму, Ксенофилиус сдал трио в обмен на свою дочь, которую забрали пожиратели, но те смогли трансгрессировать, и их в лесу сразу же сцапали егеря. Но по лору они провели еще около 2 месяцев в лесу, и Гарри все больше и больше погружался в безумные раздумья о дарах. Ему грезилось, как он владеет всеми 3 дарами и выходит на бой с Волан-де-Мортом. Дары против крестражей, и он выходит победителем. Спустя время они настроились на радиопрограмму «Дозор Поттера». Там выступали близнецы Уизли, их закадычный друг Ли Джордан, Кингсли и Римус. Они обсудили последних жертв пожирателей, среди которых Тед Тонкс, Батильда Бэкшот и еще ряд маглов. После завершения передачи Гарри в эйфории случайно произнес имя Волан-де-Морта, и вот тут к ним в палатку трансгрессировали егеря. Фильм и книга снова встретились. Убежать не получилось, и Гермиона подправила Гарри мордашку жалящим заклинанием, но не прокатило, и это трио ведут не в министерство, а в особняк Малфоев. Гарри увидел видение, как Том прибыл в Нумергард, тюрьму, подобную Азкабану. Там сидел особый заключенный, утративший магическую силу, Геллерт Гриндевальд. Тот, в отличие от Григоровича, ни разу не боится Темного Лорда, а даже рад ему, ибо пришло его избавление от жалкой, по его мнению, жизни без магии. В фильме эта сцена снята отлично, за исключением того, что в книге Гриндевальд так и не выдал, что палочка у Дамблдора, его лучшего друга и злейшего врага. И которого я уважал больше всех. Пленников приняла Нарцисса Малфой. Избранный так боялся, что это помогло ему оставаться в сознании и не провалиться в мысли Темного Лорда. По версии книги, заклятие Гермионы было настолько сильным, что Поттер был не похож на себя. Шрама не видно, да еще и волосы отросли до плеч. Да только тут Драко приехал на пасхальные каникулы, и родители попросили его опознать пленника. Чистомер морозился, да тут еще и палочка из терновника помогла,
ведь она не подходит под описание палочки Гарри из Астралиста. Но подтянулась Белла и увидела меч Гриффиндора, который должен был быть у нее в сейфе, что спровоцировало нападение на егерей. Даже 1 против 5 Белла слишком сильный противник, силы были явно неравны. Та отправляет пленника в подвал, а Всезнайку оставляет для допроса. Избранный достает осколок зеркала, в котором видит тот самый голубой глаз и просит о помощи. На подмогу подтягивается Добби и эвакуирует Полумну, Оливандера, а по книге еще и Дина. Когда Хвост еще раз спускается в подземелье, парни на него нападают. В угоду рейтинга Петтигрю всего лишь вырубает Добби, но по лору тот начал душить Гарри, а Поттер сказал, что спас Петтигрю жизнь и тот как бы у него в долгу, из-за чего он отпустил сына своего некогда лучшего друга. Но за это милосердие рука, подаренная темным лордом, почуяла предательство и закончилось все не шибко хорошо. В любом случае, парни нападают на пожирателей и получают солидный набор волшебных палочек. Добби бросает люстру на Беллу и телепортирует всех друзей, но в него прилетает заточка. Добравшись к поместью Билла и Флёр, Гарри в отчаянии решает закопать эльфа без магии, а в это время темный лорд вскрывает гробницу своего учителя и находит новую палочку. Что же, это отличная адаптация, гораздо лучше предыдущей части. Да, есть непонятные и непродуманные моменты вроде танцев под луной, но это только половина истории, посему подробнее поговорим с выходом следующей и заключительной части, которую вы не пропустите, если подпишетесь и включите колокольчик. А пока напишите в нашем сборнике сказок свое мнение, и если видео понравилось, поделитесь им с друзьями и в соцсетях.